зебры являются одной из самых многочисленных жертв крокодилов. Голодный крокодил хватает зебру в воде или на берегу и утаскивает под воду. Тут же собирается целая компания хищников, которые сообща превращают жертву в добычу. Пересекая во время сезонных миграций африканские реки, зебры оказываются в пасти крокодилов, как часто кажется, почти добровольно. Настолько они медлительны, неосторожны и заманчивы для хищников. Не имея никакой защиты от острых крокодильих зубов, эти полосатые котлеты на ножках легко становятся желанной добычей кровожадных речных хищников. Безжалостные крокодилы быстро разрывают зебру на порционные куски, не оставляя ни одного непроглоченного кусочка от головы до копыта.